заберите их к себе, чтобы мы не тратили на них ни деньги, ни еду, ни какие-либо пособия, потому что там находятся и охраняют их и курды, и военные ООН, но никто не хочет их забрать. И я еще раз повторяю, это правда, что в рядах ИГИЛ находились и чеченцы, и ингуши, и люди из Азербайджана, и узбеки, и туркмены, и таджики, и русские, россияне, потому что именно из России мы все знаем, что уезжали скрытно женщины и парни уезжали через Турцию и готовили их в Турции, а потом они все переметнулись туда по приказу. И еще раз должна сказать, что на данный момент, когда в прошлом году убивали курдов, да, там действовали те же самые палачи, те же самые бандиты. И у меня очень много есть доказательств, что даже жители Казахстана, Туркменистана, которые приезжали, убивали, турки, египтяне, которые приезжали, убивали сейчас в Сирии людей, убивают, продолжают убивать и курдов, и алавитов, и друзов. Это не те сирийцы, о которых мы говорим. Мы говорим о турках, мы говорим о египтянах, мы говорим о казахах, мы говорим о русских, мы говорим о всех вот этих палачах, которые находятся на данный момент в сирийской армии, да, вот этого избранного президента, который в свое время был палачом и убийцей в ИГИЛ. И этого нельзя отрицать, это палачи. Но то, что он имел в виду, он не хотел никаким образом оскорбить чеченский народ. Абсолютно. Вендетта, секундочку, родной. Извиняюсь, Майя, приветствую тебя. Моя сестра кафирша, я Скажите, Майя, просто мне, подожди, как бы ты восприняла бы, если я сижу и объясняю людям, сколько у евреев, поехавшие на иудаизме, вообще я из другой нации, да. И курду не нужно, курду не нужно объяснять за мой народ. Курду нужно объяснять, что делает фашистская идеология, ислам. Он сидит сюда, приходит и говорит... Сейчас, я просто хочу, чтобы ты вкусно. Он сидит тут и говорит, среди чеченцев такой-то процент. Ты можешь, он говорит, среди чеченцев... Откуда он нашел эти проценты? Больше, чем всех наций в мире. 14 тысяч. Вашингтон-Пост, вон, прочитай. Они там насчитали 14, понятно, там и дагестанцы под Шишани шифровались, и ингуши, но это все равно для миллионного народа 14 тысяч, ты не отмажешься никогда. Зачем? И вообще, зачем отмазываться? Я не хочу отмазываться. Я не отмазываю, Восхонису, ты прав. Но зачем? Мы ходили вот здесь на митинг, да, с сирийцами, которые, ну, такие, да, светские, которые там против вот этого, когда и там бомбили детей, там туда-сюда. Мы стоим напротив ООН, вот здесь в Вене. И у них закончился митинг, и потом у других там начинается. И мы смотрим, курды подходят. И мы вот попытались с курдами, ну, как бы контакт наладить, да, там, попытаться пообщаться. Хотя мы знаем здесь и курдов тоже. И курды подошли, и они к нам как бы с подозрением на нас смотрят, что у вас за флаг. Когда мы сказали чеченцы, они сразу там в кучу собрались и ваши такие приняли. Типа, а что вы нас убиваете там? И теперь что, я должен стать, да, там, рога включить, а вы что нас, а мы что вас? И вот так, что ли? Нет, там нужно извиниться, во-первых, перед этими людьми, что из нашего общества вышли вот такие отбросы, которые там насиловали тысячи женщин. Как бы ты ни отмазывался, вот это вот, это оно есть, это существует. Поэтому мы с этими людьми аккуратно им объяснили, что вот эти люди, которые там долбанулись на почве религии, это такие же враги для чеченского народа, как и для вас. И все, вот, ну, можно разъяснить людям правильно все происходящее. Маленькую ремарку. Я передаю. Вендетта, можно сказать, он выйдет с тобой. Люди, дайте сказать пару слов. С тобой, секундочку, Саша, я тебе дам, секунду. Вендетта, он выйдет вместе с тобой и будет стоять с тобой и защищать твою землю, поверь мне.
потому что этот человек знает, что такое цена жизни, его семья. И, больше 15 человек погибли. Понимаешь? Я это еще так уменьшила, не сказала всех. Еще раз тебе говорю, он тебе не враг, он тебе друг. Но то, что он просто сказал, он сказал о тех маньяках, да, которые повернулись на почве религии и ушли убивать других людей, которых не считали вообще за человека. Он не имел ничего против чеченского народа. Он просто рассказал о том, что происходит. И то, что я могу доказать в тюрьме Аль-Холь, кто находится, я это могу предоставить, факты. Но ни в коем случае он не хотел очернять. Если он неправильно выразился, он хотел себя исправить, но ему не дали. Но поверь мне, что он станет рядом с тобой и будет защищать всех. Все, я закончила. Линочка, он не успел. Можно мне сказать два слова? Не два слова, уже 4 слова. Я первое хочу сказать. Как говорил мой отец покойный, он сказал, что если кто-то не прав, он просто не прав. А если ты, еврей, не прав, ты жидовская морда. Ну, в лучшем понимании, это мой папа говорил. Так вот, чеченский народ нельзя было так говорить, потому что чечены очень гордый, достойный и хороший народ. Люди могут неправильно понять. И когда я вдруг, как старый пердун, да, вдруг чечен олицетворил с тем, который я помню. Мой друг детства Руслан Джабраилов. Или там Мержоев, который папа был в КГБ Грозного. Но я к чему это рассказываю? Для меня герой, например, Джафар Дудаев. Но дело сейчас не в Дудаеве, а во всем народе в чем. Я был уверен, когда у нас на 7 октября это началось, что чечены нас поддержат, чеченцы, нас поддержат. Но я понял, что ваххабизм у них засел, а этот ваххабизм – это чисто кремлевская пропаганда, чтобы потом давить именно этот народ, который они и сделали ваххабистами. Поэтому чеченцы – это гордый, достойный, хороший народ. Посмотрите у нас в Абу-Гоши. Кто это? Черкесы, это те же самые чечены, где Дудаев, не Дудаев, а Кадыров строил мечеть. Я к чему это рассказываю? Нельзя весь народ, не дай бог, это говорить. Нельзя. А он хороший парень, я его люблю и уважаю. Но он просто огорчил людей тем, что он начал говорить за весь народ. В этом смысле. А то, что ваххабизм, он засел во всех этих вот республиках, ну, мусульманских, это понятно. Поэтому я скажу, как чеченцев я с детства с ними рос, я с ними служил, я с ними воевал, как был достойный офицер Джафар Дудаев, вот точно так же, я скажу, я буду все равно уважать тех чеченцев, с которыми я рос. А вот то, что сейчас пошло, а ну его нафиг. Но это не говорит о том, что это весь чеченский народ. Это достойный, хороший, знающий себе цену народ. Все, заткнулся. Да, там тоже нужно понимать, что эти люди, с чем они сталкивались, поэтому в такой ситуации... Ибрагим, еще тебе скажу, извини. Еще одно, извини. Я был уже в Израиле, когда началась Первая Чеченская война. Я был уже в Израиле, и вдруг меня находит мой сослуживец. Я говорю, братишка, скажи мне, а где ты был? В каких частях, с какой стороны? Он говорит, оставь Паси. Ну, Паси – это моя фамилия. Говорит, оставь. Он говорит, главное, что все живы. Все. Но в Магадане еще живет. Поэтому я тебе скажу, оставь все то, что сделала советская власть и то, что сделала Россия, чтобы они срались. Главное быть самими собой. Вот что я хотел сказать. Все, опять затыкаюсь. Я извиняюсь за то, что я так агрессивно высказался. Но просто, когда человек из другой национальности сидит и
объяснять, сколько процентов у нас радикалов, сколько процентов у нас нормально, сколько... Брат, он не из России. Он брат и от другой страны, он этого не знает. Ты не можешь с него Алексей, спрашивать, как с я понимающим. понимаю, я же не говорю, что из курдов так и Ты с сколько-то меня можешь процент спросить, как с радикалов. понимающего. Но ты не можешь с него, сирийца, спросить, как с понимающего. Ты не можешь. С меня можешь спросить, с него нет. Александр, я же не говорю, что среди сирийцев столько-то процентов. Я не знаю, сколько у нас, сколько. И этот человек, который это тут рассказывал, тоже не знает, сколько среди нас нормальных, сколько процент радикалов. Я ему говорю, источник. Откуда он берет эти цифры? Ты можешь ему объяснить сам. Просто не Он не делай против это тебя. Он хороший парень. агрессивно. Дать ему договорить, да, что он имеет в виду, а потом объяснить, что на самом Я деле. извиняюсь перед всеми Всё, у вас тогда зрителями. завязывается разговор, диалог. Один Не говорит, проблема. Я другой перед слушает, ним потом- извиняюсь за мою агрессивность. Я перед всеми тут сидящими людьми, женщинами извиняюсь за свой агрессивный такой подход. Но просто тут, знаете, дело в чем? Вместо того, чтобы сказать, что вот эти люди, именно посредством этой идеологии, русские их просто вот задавив, притащив эту идеологию к нам, из чеченцев таких людей это столько-то процент вывел и отправил на вот этот путь. Они, Брат, оставь чеченцы этих никогда пидорастов не... русских. Оставь этих русских нахуй, пидорастов конченых. Мы сейчас говорим между людьми. Этот парнишка хороший, порядочный, нормальный, просто у него не наш менталитет. Пойми правильно. Все, Александр, если человек, который вы уважаете, я его тоже буду, потому что мы налаживаем мосты, которые сожжены посредством ислама между чеченским и еврейским народом. Я не позволю ни одной А у Дудаева идеологии, этого не чтобы было. между нами была вражда, потому что я полностью поискал, полностью покопался в истории, и я не нашел ни один момент в истории, чтобы чеченские и еврейские предки враждовали. Ни один. А ты послушай Дудаева, и ты увидишь, как он об этом говорит, что вначале были виноваты евреи, как перестали евреи виноваты, стали кавказцы виноваты, а после кавказцев стали чечены виноваты. Это пропаганда Советского Союза, России. Так оставь их нафиг, этих животных. Мы про них вообще не говорим. Хотя я сам служил в ВДВ Советского Союза и служил с братанами чеченами, кстати. Чеченцами и ингушами. Имена я назвал. Это, он сам знает историю тех, которые ушли, и тех, которые воевали на стороне ИГИЛ. Он знает о том, что есть разница между народом и вот теми ублюдками, которые пошли и делали то, что они делали. И поверь мне, он очень подкован в истории и в геополитике. И я думаю, что как-нибудь мы соберемся все вместе, и он расскажет больше о том, через что прошел их народ и продолжает проходить. И все те убийства, которые происходят и продолжают происходить в Сирии, и как вырезают людей, как баранов. Я не хочу просто тут объяснять подробности, но реально, как баранов. Знаешь, что я еще застал те времена, когда мы сопровождали ребят и от Кадырова в свое время. Они называли террористов террористами. Не братанами, а террористами. Мы еще на дискотеку их сопровождали, отдыхали, они гуляли и так далее. Но сам, куда устроил мечеть в Абу-Гоше, на чеченском этом месте. Вот. А потом вдруг все поменялось, когда поменялась политика России вонючей, что понесрались, бля. Она не менялась, она никогда не менялась по отношению к Да, еще Кавказу. было нормально.
Они Она называли, никогда не повторяю, менялась. ну не имеет значения сам факт, что там Вот. невозможно вырывать. Не, ребята, в Абу-Гоше невозможно. Там все наши, все наши. Не И говори чеченцы, мне, и черкесы, пока и не все. перепрыгнул, да. И Абу-Гош это уже не наши, это уже не чеченцы, это именно те чеченцы, которые Смотря, уже давным-давно за 500 смотря лет. какой имам там. О, молодец, молодец. За 500 лет, которые Смотря какой полностью... имам. Смотря какой там имам. Пришлют его. Согласна. Абсолютно Насчет, согласна. насчет этого я не знаю, но самое в этом интересное, что эту мечеть потом долбанули палестинцы, да, за которых вот эти сейчас топят, там, кадырки. Мгм. Именно так. Именно так. Ну, Поэтому можешь не говори Бог, пока не перепрыгнешь. Что хумус самый вкусный и тхина в Абу-Гоше. Тхина, хумус вкусные везде. Самый вкусный в Абу-Гоше, может быть, даже на севере у друзов, да. Но никогда не верь, не У доверяй. друзов это вообще Пока- пипец. У друзов это да, Вот, это не слов. поэтому никогда не доверяй и не верь всему тому, что да, тебе говорят, а за спиной тебе скажут что-то другое. Ты никогда не узнаешь правду, если, конечно, там у тебя не будет сидеть кто-то из шабака и слушать то, что они говорят. Шабак — это наша внутренняя разведка. Так нет, у меня командир был с этого вот из черкесов. Я тебе еще раз говорю, мы с тобой говорим о разных вещах, понимаешь? Просто о разных вещах. Ну, может быть, я буду молчать. И я не хочу ничего, да, я не хочу никак как-то что-то плохое сказать. Я говорю о том, что мы говорим о разных вещах. Это человек, который ушел, Я его позвать чеченцев можно сюда? уважаю с детства. Что? Что не Извиняюсь. Этот Адель, как его звали? Вот его можно Адель. возвратить? Не знаю, Он не если бы у меня была такая же возможность на кого-то обидеться, уйти, я бы тоже ушел. Но у меня таких возможностей нет. Мой народ по горло в дерьме. Я не знаю. могу из-за личных амбиций на кого-то обидеться и уйти. Я не для этого пришел. Я иду до конца, до самого конца края. Я его зову. Еще одну вещь на заметку возьми. Вот ты сейчас говорил, что мы с еврейским народом хотим мосты наладить. Вот насчет евреев, к счастью, у нас с евреями какого-то вот такого негативного, да, момента нету. Это к счастью, да, что у нас там, где чеченцы там как-то массово там против евреев или наоборот какие-то там убийства и так далее осуждают. А вот насчет курдов, вот это ты должен взять на заметку. Вот с курдами ты этого не видел, да? Мы где-то у себя там дома в подушку хорошими были, а то, что там у них творилось, вот это ты должен тоже знать. Поэтому вот этот человек, он имеет право как бы моральное право тоже проявлять какое-то негодование, потому что там не один-два человека, а там, к сожалению, целыми пачками туда закидывали вот этих будулаков надрессированных. И там вот это происходило. Поэтому как раз-таки с курдами намного как бы еще надо быть таким спокойным, да, как минимум. То есть более с пониманием относиться. Дима, ты с Грозного? Так, это у меня спрашивают? Да-да. Да, я с Грозным. Вот всю жизнь Значит, ты прожил. Пионерскую улицу знаешь, Пионерская. На Пионерской я жил на Пионерской. А вы откуда? О, а я туда-сюда ездил. Поэтому Пионерская даже еврейский Как раз квартал был. с Пионерской улицы, Пионерская, дом 91 у нас был. А, ты в центре?
Ну вот Относительно. от Ленина отходила Пионерская улица, такой длинный дом, 89-й стоял, потом рядом Ты с что, ним еврей, стоял... что ли? Я шучу. Это же еврейский квартал был Пионерский. Я говорю. Ну, евреев у нас, я сейчас скажу, сколько у нас. У нас напротив наши соседи, потом в следующем подъезде. И вот в этом 89-м доме я знал еврейских. Ну, тех, кого я знал, это мои ровесники, скажем так, да, с кем Так, мы давай вот так, там скажи мне. Семья на улице Я играли, жил там, дружили. это моя улица Семья была. Джабраиловых и Биржоевых. Пионерская. Тебе что-то говорит? Дом 50. Шаленский, пионерский. Я. Во. Биржоевы Дом 50, ингуши, квартира а 15. Джабраиловы чеченцы. Я в 91-м жил. Дом 91, квартира 20. И друзья тебя. детства, евреи у меня Старше. были. Мы ваших Фамилия стариков Гольдштейн. Фамилия Гунд. Это европейские евреи. А я говорю... Ну, я тогда не знал, что означает ашкеназы. Когда говорили, вы горские, а я говорю горный, потому что я с Балканских гор, а вы с Кавказских гор. Поэтому вас называли горские, а меня называли горным. Ну, не в смысле козел, а вообще, так понятие. Нас тут, правда, евреями уже называют, Александр, вот меня, Виндетту. Я чеченский, горский еврей, альхамдулилля. Я То есть горжусь. настолько вот этих людей как бы задебилизировали там сейчас, да, вот если раньше такого абсолютно не было, наоборот, как бы более с пониманием друг к другу относились, то сейчас вот это вот то, что там крутят, да, еще религия это дело как бы подлили, да, что уже в разы как бы еще усилило вот это дело, да, вот эту пропаганду. Вот мы здесь, когда общаемся где-то вот у нас, например, на канале, да, и заходят евреи, мы общаемся, заходят вообще там пацаны какие-то молодые. Как это вы с евреями? То есть на чеченском языке он удивляется. Ну что? Да как это можно, типа? То есть вот у них уже полностью ненависть, им вот такую вот втюхнули туда, да, в голову. Ему даже общаться там... Я не буду имена называть. Вот опять был разговор, я пытался мирно говорить, и один молодой пацан, чеченский, значит, говорит, я по его фамилии узнал своего близкого. Как только я спросил, как так зовут его папу или дедушку, бах, исчез. Понимаешь? Потому что как бы ему стыдно, но он сам не понимает, что он творит, бедолага. Кстати, в основном вот это поколение, да, поколение или вообще вот эта среда, которая агрессирует, они просто нигде не пересекались, да, там, не по соседству не жили, не сосуществовали. У них чисто вот так вот образно вот это вот им через вот эти идеологические приемы вбили туда, вон, евреи, кафиры, иудеи, короче, ягуды, с ними надо враждовать, вот на этой теме там в основном, короче, это работает. По малолетке в армии с чеченами стоим, он на тумбочке стоит, и мы всю ночь с ним разговаривали, Советский Союз, не было никаких понятий, да? И мы рассказывали, как с девушками общаться, как нужно правильно себя вести, и мы с ним разговаривали на одном языке. Я никогда это не забуду. Всю ночь с ним стоять, Советский Союз был, понимаешь, не сейчас, а Советский Союз. И мы говорили на одном языке, как к еврейским девушкам относиться, как к чеченским женщинам относиться и так далее. Я не знаю, как это тебе передать. Я как будто бы домой вернулся. Вот именно он меня нашел. И когда я вот... То, что я рассказывал, ну, на чьей стороне ты был, он говорит, оставь посел, говорит. Главное, что все живы.
фашистская По большому идеология, счету, один менталитет. фашистская идеология ислам не дает права чеченцу даже садиться рядом с евреем, рядом с неверным, рядом. Прямо Аллах говорит, вообще не иметь с вами дружелюбные отношения, не просить у вас помощи. Единственный вот барьер, который стоит между чеченским, еврейским и вообще другими народами, который ставит перед чеченскими, это идеология фашизма вот этого ислама. Аморальная, дохлая тушка ислама, которую вот российские спецслужбы притащили на Северный Кавказ и в Чечню после того, как обсуждали на Афганистане. Брат, ну скажи мне, это же не было раньше, до 90-го года, этого же не было. Чеченцы были те же мусульмане. Российские спецслужбы были заняты в Афганистане, полностью оприходуя эту идеологию на этих афганцев. Прямо на Афганистане обкатали эту идеологию и притащили ее сюда, к нам, в наш дом. У нас был суфизм. И этот суфизм тоже туда притащили, именно царские вот эти времена, во время имамат строил, и там нам какой-то дагестанец имамат в Чечне, на Северном Кавказе. А потом, когда выполнил свою работу, поехал в Калугу, 11 лет жил в Калуге в царской усадьбе, резиденции. Да-да, получая царскую пенсию, имея слуг. Оттуда ездил в Мекку. Да-да-да, отмаливать. Разделяй и властвуй. Вот чем занимается арабская и русская фашистская империя. Два брата-акробата, просто один чутка черный, другая чутка белый. Уважуха, ты прав на 1000000%. Чтоб ты был мне только здоров. Мы даже с ними в Одессе жили как братья с чеченцами. Как братья. А вот потом пошла эта манса. Действительно, вот то, что ты говоришь. Мы не должны обвинять тут каких-то людей, народы. Мы должны обвинять идеологии, которые вот из этих людей делают вот таких, не знаю, вообще беспринципных, бесхребетных. Но я вообще, тебе скажу, Вендетта, вот тут правильно написали внизу, что турки, они как бы знают, да, что у них с курдами там свои проблемы, свои дележки, и они просто хотели не своими руками, поэтому они через свою страну там вербовали якобы ислам, да, и отправляли другие народы воевать в Сирию, понимаешь? А сами в сторонке стояли, потом... Турецкие спецслужбы закрыли глаза на поток тысячных людей, которые они прекрасно знали, куда они идут. По даже внешнему облику. Внешний облик даже должен понимать, куда эти люди идут. Так понимаешь, а потом, когда им удобно и выгодно, они делают, якобы они задержали какие-то террористические ячейки, и якобы они с ними борются. Как же вы с ними боретесь, если эти все ячейки, они как раз у вас находятся, и как раз через вас все вербуют? То же самое происходит и в Турции, и в России, то, что делается. В Турции они собирали и платили деньги тем же самым таджикам, узбекам, платили за то, чтобы те собирали вот этих радикалов около мечетей, собирали, отправляли их туда, куда нужно Турции. То же самое делали и в России, когда воспитывают и дают, позволяют молодежи окунаться в этот радикализм. Да, они же не прикрывают вот эти мусульманские университеты, в которых учат ненавидеть всех и все, а потом используют их как пушечное мясо и говорят, вот эти кавказцы, которые такие радикальные, сейчас мы их постучим им по голове и накажем. Потому что при каждом удобном случае будут наказывать кого? Кавказцев. Потому что почему за 30 лет это все уже настолько вписали, уже поколение, больше поколения, людям вдалбливают в голову, что можно обвинять весь народ. Просто весь народ, когда людей просто
делают так, Так чтобы это воспитатели... специально сделали. Так это-то Это мы специально знаем, сделали. а другие-то этого не понимают. И из них сделали ваххабистов, а потом будут говорить, что опять уничтожают Вот. террористов. Вот. Так это же известный Вот. факт Так ГБшный. Это чисто же ГБшный. самое и Турция делает у себя спящие ячейки, которые они держат. А тогда, когда им надо, они показывают и стреляют их. Потом говорят, а вот, мы уничтожили террористов. Так то же самое делает и Россия. Но Россия-то бьет по своим же тоже гражданам. А там они берут Своим, просто они тех не же считают их узбеков и своими. Подожди. Те, которые находятся на территории Турции, ты думаешь, что они турки? Нет. Это спящие ячейки, те же самые узбеки, таджики, которые перешли и приняли вот этот радикализм к себе и перешли находятся на территории Турции. Ведь все те лагеря военные, которых они обучали, потом перебрасывали в Сирию, находятся на территории, на территории Турции. Именно там обучали и переправляли с 2010 по 2015 год, переправляли в Турцию из тех же самых Казахстана, Узбекистана, Таджикистана и Кавказа. Понимаешь? Вот этот радикализм, который они вдалбливали им, потом они это использовали как пушечное мясо. Что турки шли воевать сейчас в Сирии? Нет, турки не шли воевать сейчас в Сирии, они воевали чужими руками. Сколько у меня в ленте вот этих казахов, которые на танках заезжали в Сирию. Казахи, что казахи делают в Сирии? Объясни мне. Что таджики делают в Сирии? За ислам. Что египтяне делают в Сирии? Турки не морали свои руки. Они делают это все другими руками. Россия морает свои руки, когда они руками чеченцев, дагестанцев и так далее делают все свои сурсы. Это то же самое. Так, опять же таки, ты не можешь сказать, что это весь народ делает. Нельзя говорить, что это весь народ. Конечно, нельзя. Боже упаси. Вот и Боже всё. упаси. Никогда не Вот. скажу. Поэтому Боже иначе мы будем повторять то же самое, что делают эти страны, когда называют весь народ террористами. Такие же, как и Путин. Мы будем ту же самую риторику повторять. Подожди, Поэтому- извини меня. Джохара Дудаева, который офицер советской армии, они его тоже пытались сделать террористом, когда они убивали детей, женщин, и тоже их называли... О чем мы говорим? Это ж понятно, это российская манса, а я имею право это сказать, потому что я служил в той стране, и я верил той стране, раскаиваюсь. Стоп, я служил с теми же чеченцами, но когда я уже был в Израиле и все это слышал, для меня это был маразм, это был полный маразм. Я тебе отвечу. Они, опять же таки, отравляют мозг людям, когда говорят, что вот берут людей, которые слабы на религиозную тему, да, и которые более радикально и более находятся сильно в религии, для которых привести ислам и сделать из людей более правильных мусульман, не считая то, что курды, они сунниты, алавиты, они тоже мусульмане, да, другие тоже мусульмане, друзы тоже мусульмане, но их кровь дозволена, их мечети можно разбивать, да, и это факт. Это факт, что бомбили и мечети, и убивали и людей, и детей, и женщин, и вообще не смотрели на то, что они мусульмане, да, но кровь ихняя дешевле, чем, не знаю, чем песок. Не в этом смысле пропаганда сильная. Сильная Да, пропаганда. да, Там пропаганда. работали профессионалы. Это не работали простые мальчики. Поверьте мне, это работали профессионалы. Политтехнология работает очень хорошо. Так же, как и против Кавказа, работает очень хорошо. Она налажена уже на протяжении 30 лет. И тогда, когда ты говоришь, например, дагестанец, окей, он бандит, понимаешь, вот у тебя уже просто залажено это в голове. Если людей не менять их восприятие народа, то это будет просто продолжаться. Если об этом не говорить, это будет продолжаться. Так оно и есть, это и есть пропаганда. Ну, это на уровне государства. Это и есть пропаганда. А что, ладно, оставьте первую чеченскую войну, не оставьте, а именно первая чеченская война. Нам что не говорят?